Всем привет! Сегодня 8 мая, и немножко хочу рассказать вам, что у нас происходит. Привет! Среда у нас сегодня. Алина приболела, сидит дома. У нас прям это ничего не меняется у нас. Также сама я приболела вместе с ней. Точнее, она сначала, теперь я. Она меня немножко подзаразила. В общем, сегодня сидим дома, но когда мы сидим дома, когда Алина остается дома, не идет в школу, она убирает. Да, но это не каждый день так и не всегда. Но хотела показать. У нас немножко уже грязно, а вот швабра лежит. Алина в ванной сморкается, потому что приболела. И моет полы. Ладно, я пошла. Да, ну что я хотела сказать, что часто мы что-то болеем. У нас такая акклиматизация сейчас, наверное, происходит. Ну, я, скажем так, сижу дома, да, особо не коммуницирую с людьми. Это Алина ходит в школу. И, вероятно, что Алина ходит в школу, поэтому приносит нам всякие болезни. Что? Алина. Поскольку Алина уже 3-й день дома, надо заниматься какими-то делами. Ребенок помогает. Да, ребенок помогает мне все-таки с делами и на кухне может помочь, и дома поубирать. Прошу ее, потому она мне помогает. Ну, конечно, не бесплатно. За что? За что ты работаешь, Золушка? Я бесплатно работаю вообще-то. Ага, да. А ну, конечно, за телефон, чтобы мама дала телефон. Она незаконно забирает. Ага, ты давай, хорошо, мой полы. Тщательно, а то вчера семечки жарили. Папа с работы мне запретили их хавать. Папа с работы пришел. Налускались тут семечек. Мне запретили их хавать. Угу. Уже поздно было, они тяжелые. Но я все равно их хавала. Ну, понятно, да. Кстати, еще и новость одна есть. Алина обрезала себе челку. Слишком коротко это сделала. Я сейчас завариваю траву солодки, хотела сказать расторопшие, от кашля. Нашла в Польше вот такую траву-солодку. Она называется корень лукреции. Это корень солодки, да, корень солодки. Лукреция называется у них. В общем, в целом это та же самая лакрица, оказывается. Я не знала этого. Алина говорит: мама, купи просто конфеты с лакрицы. Я говорю: в смысле, зачем? Это же конфеты. Она говорит: нет, это есть корень солодки. Ну, короче, я не знала такого. Я думала, лакрица это вообще что-то другое. И черного цвета, между прочим. Я думала, что лакрица черного цвета. Только. А она же не только черного цвета, да? Я что, знаю? Нет? Ну ладно. Так, поэтому сейчас заваривать буду. Сколько мне тут надо кинуть? 1, 2, 3 и 4. Так, я на пол-литра воды печеной добавляю. Добавляю 4 чайные ложки травы. Жду, когда закипит, и выключаю. Ну, в принципе, неплохо. Мне вчера так сильно болело горло. Так, все закипело, я выключаю. Все, можно сейчас чем-то накрыть. Такой крышечкой, наверное, накрою. Большой, правда. Пускай заваривается. Так. Да, я вчера ложилась спать, мне так сильно болело горло, просто ужасно болело горло. И я выпила немножко этой травы, так я с нее, видите, какая-то такая болезненная, прям припухшая, болезненная. Ночью очень плохо спала, потому что так сильно болело горло. В общем, я немножко выпила этой травы, там было у меня, в общем, 50 миллилитров я выпила. И мне немножко, так смазало вот горло, так неплохо мне было, вот на горло.
Немножко лучше стало, но все равно горло очень сильно болело. Ну, у меня кашля особо нету, я так пью как бы солодку, ну, для профилактики, наверное. А Алина пьет, у нее кашель. Но мне кажется, сегодня у нее более влажный кашель. Что, Оля? Табуретку поставь. Кашляется. Откашляется понемножку? Да. Да, но я же говорю, что... Хотя ты говорила утром... Зеленый откашливается? Да. О, видишь, как хорошо. Мы еще пьем сосновый сироп. Купили, пьем. Кстати, буквально на второй день мы уже начали его пить. Кстати. Вот с алкоголем. Да, с алкоголем. Не люблю эти все сиропы, потому что, как правило, они чаще всего идут с алкоголем. А я алкоголь практически не употребляю и не люблю просто его. А я каждый и день детям. употребляю. Алина, я каждый день употребляю. И приучаю к будущему с раннего детства. Ну да, к алкоголизму, да? Да. Поэтому ты против таких сиропов. Да. Так, ты хорошо моешь полы? Ужасно. Тщательно моешь. У нас же нет пылесоса, поэтому мы моем полы шваброй. Мы даже не заметаем. Мы и заметаем, да, этой же шваброй. Вообще-то мама моет по 2 раза полы на одном. Да? В одном месте 2 раза, да. Ну, Да. это ж ты. Ну, ты не ешь. Понятно. Скажи спасибо и на этом, да? Кстати, надо подмести у папы в комнате в ковер. Не надо. Надо подмести, потому что когда я убираю, я всегда там подметаю. Что я хочу сказать, отвратительная, конечно, трава, очень неприятная. И, по-моему, там у кого сахарный диабет нельзя, кажется. Но у кого нет с этим проблем, то, в принципе, от кашля, я думаю, что хороший. Так ты говоришь, Аля, у тебя прям зелень откашливается? Да. А много откашливается? Нет. Немного пока, да? Ну, в общем, мы начали буквально с какого? Мы со 2-го дня купили корень солодки. В воскресенье ты заболела, в понедельник мы уже пошли в магазин, в аптеку. Я не в воскресенье заболела. А когда? Суббота, воскресенье это было. Понедельник это уже 3-й день был. И там мы купили, значит, этот сироп сразу. И корень солодки. Ну, вот сейчас его пьем. Поэтому, может, кому-то пригодится. Что делаешь? Хочу приготовить слоеное тесто и уже потом сделать пирог со шпината. Ты же просила пирог со шпинатом. Не пирог, что ты просила? Роллини. Ну, типа, да, пускай будет. Я думала, мы слоеное тесто просто так будем хавать. Да, можно и просто так его съесть. Главное, не в сыром виде, правда. Так, что тут у меня? 500 грамм муки. Ну, вот это хочу сейчас попробовать, получится или не получится. Да, вроде рецепт простой, но немножко надо с ним заморочиться. В плане того, что там пораскатывать. Такое. Для тебя, дочечка, стараюсь. Все для тебя. Ой, спасибо, мамочка. Спасибо, любимая. Ага, пожалуйста. Ты ж просила, зайчик, ты ж просила мамочку приготовить тебе роллини со шпинатом. Тем более мы Ой, что-то ты чернеешь. тем более мы и шпинат купили, помнишь? Мы купили целую упаковку шпината, поэтому надо его куда-то деть. Не, ну мы, конечно, мы его и так можем съесть, в принципе, 300 грамм. Куда-нибудь добавить в салат и там такое. Ну, сделаем. Он стоил Да, уже видишь там. 5... Ой, уже что я снимаю? 5,99 стоил. Да, и творог, кстати, мы купили. У нас сегодня уже срок годности заканчивается. Поэтому сегодня надо его срочно использовать. А еще мы вчера купили яблочки сушеные. Вот такие сушеные яблочки купили. Ну да, дочечка почти все съела. Да. 100 грамм яблок купили, вот так, наверное, было, да, в пакете, мне кажется, на 100 грамм. Любит сушеные яблоки, чипсы с яблоками. Ну, это не чипсы. Когда мы ходили по магазинам, гуляли, Аля все их, почти все съела сама. Так, ребят, на часах 18:32. Я еще стою на кухне со своими роллини, которые я заказала Алина. Собственно, что у меня получилось, это первая партия. Такие вот пышечки со слоеного теста. У меня не было ни слоеного теста, ни теста фила. В общем, полдня я проторчала на кухне, готовила слоеное тесто. Ну и вот сейчас вот я уже поставила вторую партию выпекаться. Сейчас покажу вам. 4 штучки осталось. Сейчас будем пробовать. Не знаю, какие они на вкус получились. Надеюсь, что получилось. Короче, пробую. У меня, как обычно, духовка моя поджаривает. Но сейчас Алечка пришла. В общем, скажу честно, тесто
отпад, а начинку я не досолила. Ну да, что-то надо было ее больше солить. Я не знаю, почему я так мало посолила. Тесто отпад. Слоеное тесто шикарное получилось. Реально шикарное. Нужно было посолить начинку. Так, что, какое мне? Вот, бери. На горячее. Угу. Тесто реально отпад. Но начинка не соленая, надо солить лучше. Угу. У меня же был обычный сыр и творог. Я, короче, чего я так не додумалась посолить хорошо? Не знаю. Что-то я тупанула немножко. Но так себе как... Ну, прикольно, да? Только что надо лучше солить просто. Либо сыр фету покупать, чтобы оно было такое солененькое. Ну да, что-то я смотрела рецепты. Брынзу. И там в рецептах, ну это ж вот сыр фета, он соленый такой сильно. Как раз в рецептах там добавляют либо брынзу, либо сыр фета, и они чуть-чуть солят. И я что-то вот на основании этого чуть-чуть и посолила. В общем, ладно, уже как есть. Ну, тесто классное. Такие они пончики. Ну, это же слоеное тесто, не дрожжевое, слоеное тесто. Ну, прикольно, но они такие огромные. Сейчас покажу такие дырки. Дырка такая огромная. Вот тут я откусила, ну, классная. Можно с этого теста готовить Наполеон. Будет классно. Либо круассан. Ну круассана нет. Короче, в чем прикол вот этих наших роллини? Но это именно про наши роллини. Я сейчас говорю так, нас плохо видно, с тобой мы не вмещаемся. Это то, что когда они полежали и уже остыли, они стали, во-первых, соленее почему-то. Не знаю почему. И намного вкуснее, чем когда мы ели горячие. Потому что мы ели такие достаточно горячие, прям горячие с пылу жару, просто с духовки. И они, и вкуса особо не поймешь. И они такие, они вообще как не соленые были, да? Алин, ну скажешь, я же правду говорю. А это полежали, вот они, я тут сижу сейчас возле тарелки. Сижу возле тарелки с этими роллини. И они тут, так смотрю, немножко вот мягче стало тесто. То было такое прям хрустящее, ну тоже оно хрустящее, только немножко отмякло сейчас здесь. Повытекало что-то масло. Повытекало что-то масло. То масло, наверное. Я вообще не знаю, надо смотреть, не знаю. Пожалуй. В общем, они мне тут так вот мозолили глаза, что я не выдержала. Думаю, попробую я сейчас еще один. Я его начала есть и понимаю, что он соленее, он стал вкуснее. Стал вкуснее. И тесто намного вкуснее стало, скажешь? Позвала Алину, говорю, Алина, иди сюда, доедай. Я съела половинку, потому что, ну, целый съела, что уже в горячем виде. И вот сейчас в остывшем виде половинку съела. И я говорю, доедай половинку остальную, потому что меня не остановить просто. В общем, это и фишка, я не знаю, теста слоеного, или же это самого этого блюда, что оно соленее стало, и, ну, тесто, во-первых, вкуснее стало, да, и само роллини стало, ну, вкуснее. Не знаю. Ну, в общем, в горячем виде лучше ничего не есть. Алина, что там подмигиваешь? Просто. Ага. Ты со мной согласна, дочь? Да. Угу. Да. Алина пришла. Мама мне пригрозила просто, что не даст больше роллини, чтобы я согласилась. Ай, господи. Не смеши меня. Вот такая вся видеоблогерская правда. Ага, да, кстати, тебе солодку через полчасика надо выпить. Не надо. Ага, да. Да, так что такие у нас будни, простые будни, да? Угу.